Наша сегодняшняя встреча посвящена обнародованию очередных фактов присутствия российских войск, российского оружия на нашей территории, которые поддерживают деятельность незаконных вооруженных формирований и террористических групп, так называемых ДНР и ВНР. Сутки назад ночью подразделение Объединенных сил специальных операций при штабе АТО, в частности это была группа специального значения от полка не Днепр, да? Днепр-1. Днепр, Днепр, один. Днепр, Днепр, Днепр выполняла задачи по выявлению и пресечению деятельности диверсионных развитых групп в нашем ТУ. Это было на несколько направлении, недалеко от населенных пункта Водяное. Обнаружили пролет летательного аппарата на малой высоте. После его идентификации открыли огонь на поражение. Вели огонь мы из стрелкового оружия и автомат пулемета и пулемет. В результате огня аппарат получил повреждение и был обнаружен уже в лежащий лежащем на земле. Что это за летательный аппарат? Это беспилотный, беспилотный летательный аппарат. Имеет название «Форпост». Производится уральским заводом гражданской авиации. Прошу обратить внимание на табличку. Вот, его заводской номер 923. Производится по лицензии одной из стран в России. Состоит на вооружении э, подразделения разведки Российской Федерации. Предназначен для выполнения разведочных задач в тактической и оперативно-тактической глубине. По своим техническим характеристикам он может нести э, съемную э, аппаратуру разведки по модульному принципу, в зависимости от задачи, сам носитель может комплектоваться различными станциями ведения разведки. Аппарат, который был уничтожен нами, нес прежде всего станцию оптической разведки, станцию тепловизор и радиопационную радио станцию. Что делал этот летательный аппарат, откуда он был запущен и кто им управлял, нетрудно догадаться, потому что мы четко понимаем и знаем, где он находится на вооружении. Это коротко, что касается событий, я, я готов ответить на ваш вопрос. А сколько у стоит? Стоимость, я не знаю, было продано свыше 6, 6, 6, 6, 6 миллионов долларов, если не Здесь есть что, скажем так, расшифровать, и чуть, -чуть позже, может быть, мы еще вернемся к тому, что здесь снято. хотя, по большому счету, это обычный сбор информации, в данном случае на таких, глубине, там каких-то ноу-хау мы с вами не обнаружим. Ну и, и пользуясь случаем, ребята из полка Дня которые подняли задачу и ее выполнили успешно, я думаю, заслуживают самого э, наших слов благодарности. Они действительно сделали очень хорошую вещь, они помогли показать всему миру, э, что происходит на, на украинской земле и кто помогает э, террористам, кто является их пособником. Поэтому я надеюсь, что в ближайшее время эти люди будут представлены к соответствующим наградам